хороших гостей, которые знают, где находятся мусорки, которые знают, как себя вести в гостях, которые не ломают деревья, которые не топчут траву и цветы. Но, собственно, наши гости, они все такие и есть. Потому что мы с вами, я думаю, люди цивилизованные. И поэтому парк наш должен процветать и радовать нас тем красотой своей, своими тенистыми какими-то улочками новыми, своими какими-то интересными местами, которые должны здесь появляться. Пусть это все будет у парка. И с днем рождения! В парке чисто и уютно, одна звездочка горит, понапрасну милых много, об одном не забываю. Пока кудри-кудри вьются, будем в парк приходить, пока денежки ведутся, будем дедушек любить. Труд, а труду корстыки, подари-ка, дорогой мне, на день парка часики. Давай. Ой, вянут зори золотые, в парке на траве роса, где же вы, планочки литые, да красивые глаза. Каждый день гуляем в парке, парке под березою, а теперь свидания только на собрания. Стоп, Глеб, не бери.